Ты засыпаешь, но вдруг слышишь, как кто-то стучит в окно. Медленный, настойчивый стук. Ты живешь на 10-м этаже. Стараясь не дышать, ты крадешься к окну и заглядываешь в темноту. Там никого. Ты вздыхаешь с облегчением и поворачиваешься обратно к кровати. Но перед тобой стоит силуэт. Он смотрит прямо на тебя, и его рука все еще постукивает. Но теперь уже по твоему плечу.